Журналісткою, телеведучою актрисою моделлю та дуже гарною дівчиною владиною Сапко Доброго дня, владино. Доброго дня. Привет. Владлана, ось ви журналистикой? ТВ-дуч, актриса, модель. Расскажите, пожалуйста, с чего все началось? С какой профессии? Началось все с того, что я пришла на Первый Национальный канал с желанием работать ведущей. На меня внимательно посмотрели пристально. Что может в будущем вас ожидать, тоже такая же ситуация. И сказали, что, мол, ты что, думаешь, что если ты красивая девочка, мы тебя обязаны в кадр поставить? Ты думаешь, что те, что листик дадут, да, это будет читать, вокруг тебя все будут бегать? Это же целая наука, это же журналистика, это специальность. Мол, давай до свидания. И я уже развернулась уходить, меня уже на выходе у порога спрашивают, мол, ну, у тебя образование хоть есть, какое у тебя образование? Я говорю, режиссер, телевидение, наш университет киевский, театральный, как Инга Карова. А, да. Хорошо, покажи свои работы. Вот, посмотрели мои работы, и я, в принципе, как режиссер, все, что я снимала, я была в кадре как журналист, как ведущая, как корреспондент, вот, и спасибо, по достоинству оценили и взяли меня на работу. Вот так вот все и началось. Чему вы убрала самый цель напрямок? Девчонки, ораторы – это люди, которые могут изменить мир. Вот от нашего с вами сейчас разговора очень многое зависит. Кто-то посмотрит и может Кардинально изменится его жизнь. Он может стать лучше, а может стать и хуже. Если мы сейчас наговорим с вами глупостей и зададим какой-то дурной пример, да, скажем, что ну какие-то пожелания у нас будут плохие к людям, да. то это будет плохо. А если мы наоборот сейчас промотивируем в хорошую сторону, чтобы вы занимались спортом, читали книги, чтобы журналисты читали книги вслух, развивали свою лекцию, то это улучшит жизнь и качество людей. Вот Сократ говорил, например, что самое сложное в жизни – это учить людей, лечить людей и судить людей. Вот. Так мы с вами можем учить людей своим примером и положительными разговорами. Все уважают и найти корейшему в вашей работе. Самое интересное – это общение с людьми. Потому что человек может жить без чего угодно, даже без еды да, на одной воде, но он не может находиться за заточении, ни с кем не общаться. Вот давайте посмотрим на пенсионеров. Почему люди не хотят идти на пенсию? Даже тогда, когда пенсия равна заработной плате, потому что люди не могут остаться без коллектива. Педагогу, доктору любому человеку ему не хочется находиться дома и общаться только, только с членами своей семьи. Вот ему хочется разнообразия, а я на работе получаю массу удовольствия, энергии от общения с людьми, будто это какое-то мероприятие, будто это программа. То есть ты постоянно изучаешь новую информацию, постоянно вокруг тебя много людей интересных, творческих, и это дает желание стремиться к новым высотам. Розкажіть, будь ласка, про найяскравіші проєкти, в яких ви брали участь, телевізійний проєкт кохання без кордонів на телеканалі Дон Плюс один це був незабутній телепроєкт, дуже цікавий. Він знімався у Канаді півтори місяці, а потім ще у Львові місяць, і я його запам'ятала дуже дуже недовго, тому що на все життя, тому що е окрім того, що я познайомилася з великою кількістю цікавих людей, як канадійців. Представників діаспори української, так і з українцями, з нашими, з якими ми туди поїхали на зйомки з дівчатами. Ще я побачила там Нігайський водоспад, наприклад. тобто, Якщо брати і екскурсійну програму, і проект, і я розширила свій кругозір, Бо я, наприклад, побачила, що в Канаді є дуже багато французів. З деякими я спілкувалася, я подивилася на те, як там ставляться. До людей, які не є громадянами, наприклад, Канади. Але коли я зайшла просто в басейн і запитала, кажу, на яких умовах я можу вас тут поплавати? говорять, та вільно, заходьте плавати. Я кажу, так я кажу, я ж не резидент. Ні, ні, нічого не треба. Скільки коштує абонемент У Нас спортзали безкоштовні, у нас басейни безкоштовні. У них навіть якщо людина захворіла, але не є медичне страхування соціальне, то їй лікар описує. Рецепт, она идет в аптеки и она там просто берется себе без То есть, вот этот проект, он ну, с разных сторон был для меня очень познаваемый и интересный. Если не секрет, какие проекты попереду? впереди? очень интересный, очень серьезный проект, в котором я буду брать интервью. Это будет авторская программа у дипломатов, у политиков. Они будут рассказывать о своей непубличной жизни, то есть о своей личной жизни, о том, как семья их поддерживает, о том, какое у них было детство, о их образовании, как они пришли к тому, чтобы стать послами, министрами, то бишь, что сформировало их личность. А чем вы еще захоплюетесь? Я очень увлекаюсь путешествиями, потому что это именно то, что дает возможность переключиться на все процентов. С одной стороны, для человека очень важна концентрация, на определенном э, сегменте работы или учебы, но в то же время нужно вовремя отвлекаться, потому что когда ты э, находишься только в определенном окружении, оно тебя сковывает, навязывает огромное количество шаблонов и штампов. Очень полезно полететь, например, в Индию или на Шри-Ланку, да, посмотреть, как там люди относятся к жизни, потому что они буддисты. Да? Мы, мы православные христианки, у нас одни взгляды на жизнь. У них совершенно иные отношения к смерти, отношения к жизни. Поехав, например, в Грузию, мы увидим тоже совершенно другое отношение к жизни, то бишь отношения в гендерных вопросах, да, то бишь между мужчинами и женщинами отношение к семье в мусульманских странах. То бишь, мы видим, как формируется семья в Дубае. Да? То бишь у них, например, женщина не имеет права э, обнажать свое тело. Она не имеет права даже подмигивать это кому-то. То есть у них, если мы уже кому-то подмигнули, да, вот несмотря на то, что там одни глаза видны, все, ты уже несерьезная женщина, и с тобой уже мужчина, себя уважающий, не будет говорить. А что мы видим у нас, какая распущенность. То есть очень важно и очень э, полезно путешествовать. Есть люди, которые, я вот смотрю, да, они там копили очень долго на автомобиль, взяли кредит на э, квартиру. Ну, с ними неинтересно общаться. То бишь ты вместо этой новой сумки лучше действительно поедешь в Париж так у тебя будут впечатления гораздо больше, и это тебе даст новый глоток дыхания, и ты можешь потом приехать и написать книгу. У тебя полностью может произойти переворот сознания, если ты побудешь хотя бы там ну, месяц-два за границей, ты на 100% почувствуешь, кто из твоих окружающих тебе действительно друг, кого ты захочешь увидеть, кому ты захочешь звонить оттуда. Это очень классная перезагрузка и... Я всем советую вот, больше путешествовать и тратить свое свободное время именно на это. Ни в коем случае не на алкоголь, потому что у нас есть люди, которые на неделю может где-то тут прогулять с друзьями, да, в парке на лавочке что-то пить, либо же по барам, ресторанам, дискотекам, а лучше с друзьями поехать куда-то и почерпнуть какие новые знания в новой стране. Вы забобонная людина? У вас есть какой-то ритуал перед съемками або выходом в прямой эфир? Я абсолютно не верю в приметы, но какие-то свои фишки, конечно же, есть, я уверена, у каждого ведущего. И у меня они относятся не только к тому, что я это выполняю перед эфиром, в принципе, каждый день. Каждый день я стараюсь настраивать свое мышление на позитив, чтобы всегда быть открытой, всегда быть энергичной, улыбчивой. Вот. Потому что если, например, человек будет находиться в депрессии целый месяц, да, а потом ему нужно выйти... И задать волну отличного настроения для людей, там тысяча может человек сидеть, может 20 человек, 110, может быть 2 человека. Но ты не можешь так быстро переключиться с какой-то депрессии на позитив, поэтому нужно все время быть в форме, поддерживать свое хорошее эмоциональное состояние, настрой. Вот, и в этом каждый день помогает прослушивание любимой музыки, общение с любимыми людьми полностью знание, познание себя, что ты любишь кушать. И самое главное – это уважение в себе, уважение в своих ценностей и никому не давать себя обижать. Вот Когда у человека есть чувство собственного достоинства, когда он себя любит, вот, то тогда, в принципе, всего он может добиться, если сохранять в себе вот эти качества. Владлена, я чула, что вы экспертом в весельных церемониях. Расскажи, пожалуйста, про это. Вам как невестам будет очень интересна эта информация. Вот. Э -э -э -э. Недавно у нас в Киеве прошел первый в Украине, то, что он говорит, в Украине в мире фестиваль выездных свадебных церемоний. И сейчас э -э, церемониймейстер, ведущий свадебных церемоний, это очень востребованный человек. Почему? Потому что уже не модно и не актуально расписываться в ЗАГСе. Вообще, я очень люблю наше время, то, в котором мы сейчас живем. Сейчас люди не любят искусственности, любят искренность, открытость, настоящесть. И именно это можно получить, пригласив именно ведущую, которая не работает в ЗАГСе, которая не будет читать вот этих вот шаблонных стихов, которые не будут превращать роспись в вечер высокой поэзии и прощение стихов наших классиков. Потому что это мы можем пойти в какой-то музей и послушать там или на вечер mm -hmm. литературной поэзии, как там читают эти стихи. Вот. Сейчас в свадебном бизнесе происходит просто невероятный свадебный бум, и в тренде именно настоящие, живые, классные ведущие, которые создают душевную атмосферу, которые искренне любят молодоженов, которые любят людей, вот, и которые хотят подарить радость, они являются на 100% сопричастны к событию, они прописывают, вот я, например, люблю прописывать историю знакомства пары, это всегда очень трогательно. Вообще пара и наши с вами родители, они очень любят и ценят историю своего знакомства. И очень важно, как мужчина ухаживал в этот период за женщиной, и как она реагировала. Потому что это потому, этот кусочек вспоминается всю жизнь. Его рассказывают детям, его рассказывают внукам. И люди, которые пренебрегают свадьбой, не важен там ну, сам банкет, количество гостей, то бишь, важно собрать близких, родных которые любят вас, которых вы любите. Это просто воспоминания, это как альбом жизни, такое событие, как твой день рождения, это день рождения семьи. И вот, вы знаете, одна церемония, сейчас даже вошла в Wedding Awards премию Андрея Джиджула, которую он учредил ее, и 20 лучших ведущих Украины номинированы на звание лучшая ведущая свадебной церемонии. Вот. Я тоже номинирована, и уже в октябре месяце 2016 года мы узнаем, кто стал лучшей ведущей. Вот. На фестивале выездных церемоний у нас была десятка топ. И в следующем году, я вас приглашаю, приходите, вот, потому что церемонии все очень разнообразны. Вот как у нас у всех разные характеры, точно так же и там. Разный декор, разные характер ведущих, разная одежда, разное наполнение, разные языки. И каждый, каждый может выбрать то, что близко именно ему. Вы уважаете себя счастливой людиной? Если так, то чему? Ощущение счастья – это ощущение непостоянное. То бишь мы постоянно думаем, что вот нам, чтобы быть счастливым, нужно, чтобы было то-то, то-то и это только ситуация заканчивается, да, мы ставим перед собой какие-то новые цели, новые планы, мы их достигаем и думаем, что нам уже этого мало, мы хотим еще и еще больше. Счастье в том, чтобы хотеть многого. Человек, который остановился в своих желаниях, он погибает. То есть, если у него нет желания вот этого вот света, солнца, да, вот это как цветочек, все, его уже не надо ему ничего, и он начинает увидать и умирает. Меня радует все. Я, например, радуюсь. У меня две немецкие овчарки такие, думаю, живут два щенка. Блейд и Окси. Вот они еще такие масенькие, им всего лишь два месяца. Вот Окси, когда бегает, она вот так вот приваливается с лапки на лапку. Одна лапка у нее еще подкашивается. И он такой, как медвежонок. Она бежит, и на нее смешно смотреть. А Блейд ⁇ мальчик. В общем, Окси, она такая очень серьезная, интеллигентная, она такая, она такая леди. А Блейд, он ко всем лащится, ко всем подбежит, он постоянно там что-то прыгает, тебя пытается поцеловать. Так вот, у него просто на ухо заламывается. Вот так вот. И у меня, у меня утро начинается с того, что я выхожу. Перед тем, как пойти в гараж за автомобилем, я иду к ним, потому что это. Вот это вот общение с этими двумя собачками, это такой мощный заряд энергии потом на весь день. И вечером тоже, когда возвращаюсь, я их вижу, и у меня просто счастье, эйфория невероятная. То бишь, и, конечно же, общение с моим любимым человеком, общение с родителями, это то, что нас питает, наши друзья, то, что делает нас счастливыми, но, конечно же, работа тоже. А побожай, ты, будь ласка, с людям, которые рить про успешное життя. Я хочу пожелать в первую очередь не отступать от своих принципов. Второе, четко слышать, чего вы хотите. Вот так и задавайте вопрос, а чего я хочу? И второй вопрос, а зачем мне это? Вы задали вопрос, чего я хочу, а потом, а зачем мне это? Потому что иногда вот чего-то хочешь, а потом понимаешь, что ну не надо. Если действительно надо, и это истинные ценности, и истина это то, что реально надо конкретно вам, потом надо, невзирая ни на чьи комментарии, с огромным уважением отношусь к нашим родителям, и, но надо уже, когда ты достигаешь определенного возраста, лет 16 хотя бы, уже можно, в принципе, самой принимать решение, куда поступать, с кем общаться. Нужно идти, на, вот, как говорится, на пролом, не бояться, стучать во все двери, не стесняться, потому что нужно себя любить, уважать, как я уже говорила, вот, и доказывать, что ты профессионал. Очень много трудиться. Вот сфера, которую ты выбрал, ты понимаешь, что тебе нужно уметь это делать, то, если, например, хочешь стать ведущим, очень важно иметь хороший словарный запас, чтобы всегда, ну, никогда не думать ситуации, какое слово подобрать, чтобы думать уже конкретно о создании хорошего настроения, когда ты выступаешь перед публикой, да, вот, всегда быть в материале, интересоваться тем, что происходит в обществе, никогда не думать, что например, работа ведущего зависит от его только внешнего вида. Да, очень много зависит от того, как ты выглядишь, но больше всего зависит от того, насколько ты профессионал и насколько ты умеешь устанавливать контакты между людьми. Вот, например, мой друг Владимир Такудис открыл сейчас школу ведущих мероприятий в Украине. И очень интересно посмотреть на то, что есть умные ребята, которые они понимают, что правильнее не новый пиджак купить, чтобы вести мероприятие, не в сайт запустить в интернете, а вложить эти деньги в знания. То бишь пойти в школу к Владимиру, пообщаться там с педагогами, там Анатолий Анатольевич, Александр Вишневский, то бишь именитые ведущие, которые могут дать намного больше, и ты потом заработаешь, у тебя гонорары повысятся, заработаешь и на новые пиджаки себе, и на новое платье, и на супер сайт, и на все, ты будешь постоянно повышать уровень своих знаний. И вот я хочу, например, задать вам сейчас один вопрос. Можно? Да. Девчонки, вот подумайте сейчас про себя. Можете мне не перечислять, назовите про себя, сколько людей у вас в жизни есть самых близких для вас. Там 3, 5, 10, вот без которых вы не можете просто. Подумали. Теперь второй вопрос. Среди этих людей, которых вы перечислили, есть вы? Нет. Вот, и когда я, например, я веду тренинги, мастер-классы, когда я задаю этот вопрос людям, э, есть люди, которые вот говорят, ну, ты знаешь, у меня в голову не пришло даже подумать о себе. А есть люди, которые начинают перечислять, они в первую очередь начинают с себя. Они говорят, я, мама, папа, жена, дети, лучший друг, бабушка, дедушка, да, и они начинают перечислять. Очень важно в этом мире, в этой жизни не забывать о себе, о своих желаниях, то бишь, надо любить себя. Нужно каждое утро говорить о том, какие у меня красивые волосы, да, какие у тебя красивые губы, какой у тебя красивый носик, любить полностью свои глазки, вот, вот ты такая красивая, твой носик, вот-вот-вот, чтобы все вот прям вот смотреть на себя, вот, вот ушки, вот как, когда ведущий, это не эгоизм, я ни в коем случае не призываю быть эгоистом, когда человек любит себя, когда он уважает свои желания, он не будет никогда своего любимого человека обижать, который рядом с ним находится, живут, живут на одной территории, будто это родители, как-то ущемлять его интересы. И тогда этот человек он никогда не будет бояться публики. То есть это ведущий, который он не будет не выйдет, там посмотрит, боже мой, что человек сидит, а я тут выйду, я хуже всех. Чтобы не считать себя хуже, хуже или лучше, нужно образование получать, специализированное. Да? И почему я начала говорить за вот школу ведущих? Прекрасные вузы журналистики. Ну, например, там учат телевизионных журналистов. Но в основном же давайте смотреть правде в глаза. Ведущие зарабатывает где? На корпоративах, на мероприятиях. На телевидении не такие высокие гонорары, чтобы полностью обеспечить себе жизнь, в общем, как бы и ничем не нуждаться, да? А как вести себя на мероприятиях, никто не учит. То есть ты должен быть очень хорошим психологом, ты должен общаться с разношерстной публикой и видеть ее, сканировать сразу же. И чтобы нигде никто на тебя не обижался, нужно всегда понимать, как пошутить. И этому может научить только человек, который уже очень долго работал в ведущем мероприятии. Вот почему я рассказала о том, что вот Владимир Такудис открыл, открыл, такую школу, она, по сути, в первая в Украине. То есть можно подумать, да, 2016 год, до этого времени именно школы ведущих как таковой не было. Потому что То есть все как-то учились сами по себе. В принципе, ведущий – это человек, который… Вот он должен сам по себе, он либо ведущий, либо не ведущий может быть кто-то очень сильно правильным, очень сильно зажатым, может быть идеальная речь, но если ты просто боишься, бои, боится, переживает, волнуется любой ведущий. То есть если совсем пропало это вот исчезло чувство волнения, можно ставить, в принципе, крест на карьере. Значит, тебе все равно на зрителей, тебе все равно на гостей, которые пришли. Вот. Но с ним, во-первых, нужно справиться, во-вторых, должно быть вот это вот чувство собственного достоинства, которое мы каждый подкрепляем тем, что мы выполняем то, что мы хотим. Когда мы выполняем четко данное себе обещание, что мы себе обещаем не есть там мучного, мы себе обещаем заниматься спортом, мы себе обещаем выучить английский язык, и мы это делаем. И мы вот это вот достигли, эту планку, эту планку, и нам уже есть за что себя уважать, тогда мы можем поблагодарить жизнь за то, что она нам дала. Вот Ник Вучич приезжал, да, у него нет рук, у него нет ног, но он с уверенностью говорит о том, что своей женщине. Вот она красивая, и он не комплексует, как мужчина, что я там самая красивая женщина, а я инвалид, а как я могу ее сделать счастливой? Он говорит, я сделаю тебя счастливой. То есть каким нужно быть в войне уверенным в себе человеком, чтобы быть уверенным, что ты можешь сделать счастливым другого человека. То есть вот такой вот должен быть ведущим, он должен осчастливить, не знаю, там 100 человек, 1000 человек, если это городское мероприятие дать вот эту вот энергию, дать вот эту вот жизнерадостность. Поэтому очень важен психологический фактор. И это, ну, это ежедневная работа над собой. Поэтому нужно очень много учиться, не останавливаться. И каждый день ставить перед собой планку все выше и выше, все больше и больше целей. И никогда не сдаваться. Дякуємо вам за інтерв'ю. Ми бажаємо вам успішної кар'єри, справжніх друзів та здійснення всіх ваших мрій. Дякуємо до нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал MixBoom. У нас ще багато нових зустрічей, інтерв'ю та сюрпризів. З нами весело та цікаво. Пока! Пока.